Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы построим камин. Он включается и выключается. Для этого нужно... Для этого нам понадобятся эти предметы. И еще понадобится кремень с водой. Сейчас их достану, но перемотаю это. Для этого нам нужно сначала поставить раздатчики вот таким образом. В них погрузить по одной зажигалке. Дальше за ними это обязательно поставить вот такие блоки. Можно и не такие, но поставить надо. Под этим тоже нужно поставить блоки. Вот так. Дальше. Берем красный камень. И вот сюда проводим вот такой небольшой провод. Вот так. Вот так. Все. Дальше. Здесь ставим рычаг. Оно уже загорелось. Но не выключается. Поэтому мы сейчас просто огонь разрушим и все. Продолжим строить дальше. Все работает, и это очень хорошо. Вот так делаем. Дальше вот так. Стекла, вот эти стеклянные панели ставим вот так. И сверху это все прикрываем вот так. Не так, а вот так. Вот так. Сейчас посмотрим, как тут. Чуть даже выступает. Значит, прикрываем вот так. Все. Дальше. С этой стороны мы делаем вот такую небольшую лесенку. Вот. И сюда, прям в центр, ставим также выбрасыватели. То есть раздатчик. Да, раздатчики. Вот так низом. Все, вылазим. И дальше. Залазим наверх. И вот к этим раздатчикам делаем вот так. С всех сторон их просто окружаем. Вот так, вот так, вот так. Можно. И вот так. Все. Дальше выводим аккуратно. И сюда ведем этот провод. Все работает. В них дальше загружаем бутыльки воды. Ведра воды. Вот так. Также по одному в каждое. Загрузили. В принципе, камин готов. Теперь осталось, это уже так. Вы его можете поставить в какой-то особняк, дом. Как-то так. Вот такой у меня получился камин. Сейчас проверим, включается. Включается. А теперь выключается, выключается. Все. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!